так как я пожарный был, не все воспринимали то, что человек пришел, если честно, ни разу не стрелял ни с какого оружия. То есть. От 12 июля, когда мы въехали в Славянск, после обеда я узнал, что родной мой брат подорвался, ну, они подорвались на фугасе, на БТР. То есть у него 70% потери крови было. Как говорят, его товарищи сели закурить, приготовили мешок черный, ну, то есть думали, он погиб, то есть не выжил. И он открыл глаза, на вертолете его отвезли в больницу Мечникова. Я зашел до своего командира, доложить о том, что я прибыл без замечания, поблагодарить то, что отпустил. И он сказал, говорит, мы выдвигаемся в город Иловайск. 60 человек написали аэропорта на увольнение, то есть они не поехали. Я их ни капли не осуждаю, не хочу там это самое. У каждого был свой выбор, и он сделал. Но было бы неплохо, если бы они были, конечно, с нами. Ну, значит, так должно было быть. Ну, то есть мы пошли, 4 утра нас подняли, мы все уже были готовы. Нас поздравили с Днем независимости сказали, что мы едем на полдня прикрывать тылы военных наших, ну, грубо говоря, подавать патроны. Но когда мы уже ехали в сторону Лавайска, то есть проезжали там села, что запомнилось именно выжженные все поля. Потом стоял еще батальон Херсон, их было около 30 человек. И 24 числа, по-моему, или 25, вот не помню, Ихнего командира и водителя расстреляли на УАЗе. А наш, наш командир попал тоже в эту перестрелку, но им повезло, что у них была бронированная машина, то есть им пробили только колесо. Но наши вышли на подмогу и отбили командира, то есть он приехал и дальше начал руководить. А вторая группа, она зашла в один дом. и... Наверное, свыше подсказала, что им надо перейти в другой дом, то есть они проходят через второй дом, и через 15 минут этого дома нету, то есть град, который летел, разбил полностью, то есть 15 человек остались живы. Кто им сказал перейти в другую, как там, то есть непонятно. Но бои шли постоянно, то есть начиная с утра, там, ночью замолкала там, на пару часов, и всю ночь бой шел, утром бой шел, то есть там перерывы были, они тоже уставали, то есть... Когда да. было ну, не смешно, то есть едет автобус, представляете, со всех окон, со всех, это самое идет бой, то есть мы так стреляли, то есть я пять магазинов выстрелил там буквально в течение трех минут, то есть автобус уже ехали без э, шин, то есть там мы уже остановились, мы уже вышли уже на углу э, села Горбатенко, то есть то, что я видел сразу Максим Сухенко, «Царство небесное», он крикнул, говорит, меня ранило, ему перебило э, паховые э, ну, артерию перебило с двух сторон, то есть как оно получилось, никто понять этого не может. Его сразу тащили в дом, то есть начали перевязывать. Ну такие у товарищи на руках. Последнее, что он просил, это просто дать ей пацаны, закурить.